Добро пожаловать в новый выпуск подкаста «Инвест Утро», где мы не только говорим о том, как сохранить и приумножить деньги, но разбираем самые шокирующие события, сотрясающие мир финансов. Сегодня у нас история, достойная голливудского блокбастера. Крупнейшая медицинская страховая компания США United Health Group на секундочку переживает катастрофическое падение акций, они падали в моменте на 24%. И за этим стоит не только финансовый провал, но и мрачный криминальный сюжет, связанный с убийством топ-менеджера, а также сложные игры с государственными программами Medicare и Medicaid. Пристегните ремни, потому что эта история настоящий американский кошмар. Итак, представьте себе, утро 17 апреля 2025 года. Трейдеры на Уолл-стрит только начинают свой день, когда вдруг на экранах появляется красный сигнал тревоги. Акции United Health Group, титана медицинского страхования, обрушиваются на 24% в первые часы торгов. Это не просто спад, это худший день для компании за последние 25 лет. А United Health – это не просто крупный игрок, это компания с рыночной капитализацией более 400 миллиардов долларов, которая входит в индекс Dow Jones, на секундочку, который считается пульсом американской экономики. И когда кашляет United Health, чихает весь рынок. Итак, United Health Group. Что же они делают? Это гигант, который через свою основную дочку United Healthcare страхует более 50 миллионов американцев. Это крупнейший частный страховщик в стране, обслуживающий всех, от сотрудников корпораций до пожилых людей на Medicare и малоимущих на Medicaid. Их второй бизнес, Optum, это технологический и фармацевтический монстр, управляющий аптечными льготами, аналитикой данных, рецептами, всем. В 2023 году United Health заработала 16,5, 16,4 миллиардов долларов прибыли, а общий доход группы превысил 400 миллиардов. Казалось, что это кэш-машина, которая не может остановиться. Но в апреле 2025 года эта машина дала сбой. Так что же случилось? Чтобы понять, почему United Health оказалась в такой беде, нам нужно вернуться на несколько месяцев назад. 4 декабря 2024 года. Манхэттен, Нью-Йорк. Брайан Томпсон, генеральный директор United Healthcare, направляется к отелю Hilton на ежегодную конференцию инвесторов. Это должен быть триумфальный день. Компания только что объявила прогноз продаж на 2025 год от 450 до 455 миллиардов долларов, превзойдя ожидания аналитиков. Но Томпсон не успел войти в зал. Неизвестный стрелок, которого полиция позже опознает как Луиджи Манджони, открывает огонь. Томпсон убит на месте. Пули, найденные на месте преступления, несут на себе зловещие надписи «Отказать», «Защищать», «Свергнуть». Это отсылка англоязычная к книге 2010 года, которая разоблачала практики страховых компаний. А страховые компании в Америке давно подозревается в том, что они отказывают и затягивают в выплатах по медицинским счетам. Мотив убийцы до сих пор остается загадкой, но одно ясно – это был не просто криминал, это символ общественного гнева против медицинской страховой индустрии. После убийства соцсети взрываются. Пациенты делятся историями о том, как United Healthcare отказывала в покрытии жизненно важных процедур. Один пост в запрещенной сети гласит: United Health заработала миллиарды, пока люди умирали из-за их отказов. Другой пользователь пишет: может, это и неправильно, но я понимаю, почему кто-то дошел до такого. Общественный гнев обрушивает тогда акции United Health на 10% в течение недели после этой трагедии. Но это было только начало. К апрелю 2025 года United Health выпускает квартальный отчет, который становится настоящей бомбой. Компания впервые с 2008 года не оправдывает ожидания аналитиков, сообщая о прибыли в 7,20 долларов на акцию EPS вместо прогнозируемых 7,29. И более того, United Health еще снижает таргет по прибыли на весь год до 26-26,5 долларов на акцию. В чем же причина? Причина в стремительном росте медицинских расходов, особенно в сегменте Medicare Advantage. Medicare Advantage
Это частные страховые планы, которые в Америке заменяют традиционную программу Medicare для пожилых и инвалидов. А United Health, очевидно, это один из лидеров этого рынка, обслуживающий более 15 миллионов человек. И в 2025 году компания сталкивается с неожиданным. Пациенты вдруг начали как будто бы чаще обращаться за медицинской помощью, а расходы на их лечение выросли в 2 раза быстрее, чем ожидались. Ну, то есть, иными словами, маржа сжалась. То есть у них нету уменьшения потока поступлений, но именно сжалась сама маржа. И проблема здесь не только в Medicare. Medicaid– это программа в Штатах для малоимущих. Тоже в разных штатах изменяется. И в итоге United Health получает большее количество пациентов с высокими медицинскими потребностями, чем оценивали их актуарии, ну, или аналитики. Соответственно, все вместе это увеличивает так называемый медицинский коэффициент убыточности. Это доля премии, которая действительно уходит на оплату лечения. Потому что логика такая, да, что все платят страховые премии, но пользуются ими меньшее количество человек. А здесь их платят, но ими и пользуются в 2 раза больше. Инвесторы решили, что United Health абсолютно теряет контроль над расходами вместе с новым своим CEO. Но давайте посмотрим на остальной сектор. Когда акции United Health скорректировались, то это не ограничилось одной компанией. Это лидер сектора и некий барометр здоровья всей страховой индустрии медицинской. Поэтому, когда их акции рухнули в моменте, волна пошла по всему рынку. И акции конкурентов, таких как CVS Health, Centene, Humana, тоже скорректировались от 1 до 6%. Это много, когда речь идет о многомиллиардных компаниях. Соответственно, коррекция также утянула за собой индекс Dow Jones вниз на 500 пунктов в день. И, кстати, вот здесь важный момент. Знаете, кто от этого опять оказался в плюсе? Конечно же, Баффет, потому что у Баффета одна из портфельных компаний за счет корректировки в United Health обогнала, это компания Coca-Cola. Ну что ж, это теперь мы понимаем, что не просто финансовый удар, да, где они хуже отчитались, но и сигнал для инвесторов. Медицинский сектор, который казался даже в рецессию неуязвимым, неприкасаемым, стабильным, под угрозой. Соцсети, которых у нас вокруг теперь полно, рассылают посты о грабеже пациентов, и появился даже хэштег Healthcare Crisis, кризис в здравоохранении, который набирает, можно посмотреть, миллионы просмотров. Но это, опять же, не все. В феврале 2025 года Минюст США начал расследование практик по Medicare, их биллинговых практик, из-за подозрений в том, что они, скажем так, изменяют диагнозы для получения дополнительных выплат. Еще была атака в прошлом году на подразделение Change Healthcare, которая тоже стоила почти $1,5 миллиарда убытков, потому что, на секундочку, это миллионы персональных данных. Кстати, здесь стоит вспомнить про сектор кибербезопасности. Он здесь как будто бы выглядит интересно, некоторые компании. И помимо этого, Минюст еще и заблокировал покупку компании Amedisys чуть больше 3,3 миллиардов долларов на основании антимонопольных законов. И только сейчас эта сделка подходит к развязке. Мы еще не знаем, на каких условиях. Но какие мы можем вынести уроки? То есть что делать инвестору, что делать американцу, что происходит? Так вот, бизнес-модель всегда этой компании основывалась на максимизации прибыли за счет строгого контроля выплат. И это давно вызывает споры. Помните, я говорила, что еще в 2010 году была книга, которая это все изобличала. Так вот, в 2023 году ProPublica опубликовала расследование, в котором было показано, что United Healthcare использовали, представляете, уже тогда искусственный интеллект для систематического отказа в выплатах по Medicare Advantage. В итоге хронически больной пациент месяцами боролся за покрытие своего лечения. Иногда компания признавала свою ошибку. Но таких историй тысячи, и вы же понимаете, что хронически больной пациент, у него не всегда есть силы, чтобы бороться со страховой. Еще один неочевидный кейс, но который влияет, это роль United Health в аптечных, то, что называется PBM, Benefit Manager. У United Health есть подразделение Optum Rx. Это рецептурные, то есть вы можете получить
электронный рецепт, и вы можете в аптеке в любой получить свое лекарство. И, соответственно, вот этот вот Optum Rx, он то, что называется аптечный бенефит-менеджер. Он сейчас тоже под прицелом Федеральной торговой комиссии за повышение цен на лекарства. И когда Дональд Трамп, снова он, вернулся в Белый дом, он пообещал разобраться вот с этими middlemen'ами, да, PBM-ами. Это посредник, он их назвал богатыми посредниками. И это еще один риск. Наверное, здесь должен быть голос Трампа, и мы снизим цены до уровня, которого никто не видел. Может, кстати, он так еще и скажет, или уже сказал. Но что же будет дальше? Что будет с United Health, с рынком? Новый CEO United Healthcare Тим Ноэль, он вступил в должность, соответственно, в январе 2025 года, сменил убитого CEO. Он обещал модернизировать здравоохранение. Сама компания сейчас прогнозирует рост 12-16% к 2026 году. Инвесторы настроены скептически, потому что, давайте еще раз посмотрим. Расследование Минюста, общественное давление, рост расходов. Вот это все может преследовать компанию еще долго. Но это точно так же может быть возможностью купить актив дисконтом, потому что бумага, она торговалась свыше 600, сейчас она торгуется около 450. Это может быть интересным уровнем. Если такие конкуренты, как Elevance, не смогут захватить долю рынка. И эта история, она не только про United Health, она вообще про систему здравоохранения в США, где миллиарды долларов прибыли сталкиваются с человеческими трагедиями. Убийство Брайана Томпсона стало катализатором, который обнаружил трещины в этой системе. И, возможно, это начало больших перемен или новой главы в борьбе за здоровье нации. С вами была Александра Янковская. Подписывайтесь и напишите в комментарии о своем опыте с медицинскими страховыми компаниями. До встречи в следующем эпизоде.